Всем огромный привет! Я уже заготовила сосновые почки в марте. Мы с вами вместе ходили в поля, там, где молодые сосенки, где можно дотянуться до веток. И я набрала, сейчас взвесим, сколько получилось. Собирать это сложно, конечно, муторно, но дело того стоит. Потому что мы с вами будем варить так называемый сосновый мед. Это, конечно, образное выражение. И это уникальное средство и от кашля, и от ангины, и от простуд. Повышает иммунитет, содержит очень много витаминов, эфирных масел. Почки нужно собирать, пока они еще не распустились, пока вот эти вот сверху пленки не лопнули. Собирать нужно где-то в середине марта, ранней весной, когда природа уже начинает оживать, все тает, но почки еще не лопнули. Видите, вот все оболочки целые. Сейчас мы с вами разрежем одну почку и посмотрим, что там внутри. В это время почки как раз смолистые, зеленые, ароматные, и они накопили нужное максимальное количество активных веществ. Как раз то, что нам нужно для этого сиропа, для соснового меда. Возьмем сейчас самую большую почку. Я боялась не успеть собрать почки, потому что я не каждую неделю на даче. И в результате я их собрала. Конечно, они еще недостаточно набухли, не так, как хотелось бы. Но если бы я их собирала уже в следующий раз, то я боюсь, что я бы опоздала. Было бы уже поздно. Вот что внутри. Видите? Зачатки зеленых молодых побегов. Вот они там зелененькие иголочки. Для начала, чтобы определиться с количеством ингредиентов, взвесим эти почки. Сколько же получилось? 73 грамма. Ну, будем считать, что 80. Пропорции такие. Одна часть почек, значит 80 граммов почек, 2 части воды. Получается 160 миллилитров воды и 160 граммов сахара. Получается так, потому что на килограмм почек нужно 2 килограмма сахара и 2 литра воды. Но это же чересчур будет много. Попробуйте собрать килограмм почек. У нас с вами будет все проще. 160 миллилитров и 160 граммов белого сахара. Кстати, сахар вам удалось достать. Теперь я промою почки, потому что они пыльные, может быть даже и грязные. Неизвестно, какие были осадки или пыль с дороги, но в общем осталось их помыть. Берем эмалированную посуду. У меня только такая огромная кастрюля есть. Кто-то собирает не просто почки сосновые, а срезает вместе с иголками самую верхушку ветки. Так, теперь я-то уже приготовила литр, а у нас-то совсем чуть-чуть почек. В общем, получается 80 плюс 8, 160. 160 миллилитров воды наливаем. Будет на дне, но ничего страшного. И ставим на огонь. Как только вода закипит, будем кипятить 20 минут. Потом выключим плиту и оставим настаиваться приблизительно на 3 часа. Вода закипела вместе с почками. Уменьшаем огонь на минимум, чтобы вот так чуть-чуть томилась, тушилась. И засекаем время 20 минут. Вот и все, 20 минут пробежали быстро. Я добавляла еще воды. Все быстро выкипает. Накрываем крышкой и пусть настаивается до утра. Ну или 3-4 часа. И добавляем теперь по пропорциям сахар. Доведем до кипения, немножечко прокипятим и выключаем. Таким образом у нас с вами получится сосновый мед. Ну, конечно же, в кавычках, но это все равно уникальное средство от кашля, ангины и простуд. Повышает иммунитет. От кашля принимать по 1-2 чайных ложки в день в течение 2 недель. Это от кашля. А просто для профилактики авитаминоза 5-6 столовых ложек в день в течение 2 недель. Для укрепления иммунитета и повышения защитных свойств организма. Еще у меня есть видео, как сделать лечебную настойку из пчелиного подмора. Сейчас как раз самое время, можно у пасечников купить или попросить баночку пчелиного подмора. Очень тоже полезная получается настойка для суставов, для коленей. Все, закипел мед сосновый, видите, все, готов. Можно выключать плиту и разливать по стерилизованным баночкам. Хранить в темном холодном месте, то есть в холодильнике.
Ну а если это видео вам понравилось, а также было интересно, спасибо за лайки, комментарии и подписку. С вами была Марина, канал Тип-Топ ТВ. Все пропорции вы увидите под видео внизу. Загляните, если вам нужны именно пропорции. А также там ссылки на мои каналы на Яндекс.Дзен, в Телеграме, ВКонтакте и на Рутуб. В Телеграме я выкладываю больше информации даже, чем на YouTube. Там мини-ролики, фотографии, рецепты и много чего еще другого. Будьте здоровы, всем пока!